Так, ребята, в гостях у нас таракан. С какой проблемой? Когда едешь, слышно стук в руле. Это распространенная проблема в тараканах. Сейчас мы ее будем устранять. Что мы делаем? Мы снимаем рулевой кардан. Что мы делаем? С рулевого редуктора снимаем здесь резинку, есть болт. Вот и вы его увидите. А надо снимать эту резинку до конца? Или Нет, достаточно? не нужно. Нам нужно, главное, болт открутить. Вот резинку мы чуть-чуть присняли. Вот здесь тоже есть болт. Там есть направляющая. И по-другому его нельзя правее-левее. А здесь можно играться правее-левее. Тут зубцы. Все, снимаем. Берем головку на 12 и откручиваем карданчик, который идет к рулевому редуктору. Все, болт второй откручен. Вот он, вы его видите. Поднимаем вверх. Все, убираем. И что мы делаем? Просто тянем вниз. Вот таким вот движением он выходит. Выходит? Да. Все. Все. Теперь вынимаем его с другой стороны. Кардан, тяни. Аккуратно. Все. Вынимаем его. Снимаем пыльник. И вот здесь вот вынимаем. А как снимать? Просто тянем в разные стороны. Вынимаем, да. Смазываем новым гризом. Чистим все, вымываем. Начинаем промывать. Все старое ржавое смываем. Старый солидол. Что показать? Тут есть маленькая дырочка, да. Если увидим, вот здесь есть дырочка, мы не увидим. Важно, Ну, неважно. Через нее, смотри, чтобы в глаза не брызнуло. Промываем все, вымываем. Вот, смотрите. Теперь наоборот. Все продуваем компрессором, воздухом, чтобы все было чисто. Так, компрессор нам больше не нужен, чтобы защитить кардан от грязи. Хорошо. Ну ты хороший, включай. Все, смазываем все новым солидолом. Да, этого практически. Можешь сразу засунуть или туда Да? что-то? Засовывай. Максимум высунем. Попадай на зубья. Хорошо. Прокрути. О. Все, отлично. Вот так, на 90 градусов. Подожди секунду. Раньше болт, если видите, дырка была вверх, это вверх, то сейчас поворачиваем на 90 градусов. Поверни, вот так вот. Это идет в бок, это идет вверх. Все, ставим. Это не обязательно, но мы на всякий случай делаем, чтобы зубья, если на зубьях есть выработка, чтобы оно не мешало. Все, устанавливаем на место. Все, ставим на место. Сначала подсоединяем со стороны рулевой колонки. Ой. Есть. Все, наживи болтик. Все, зажимаем болт со стороны рулевой колонки. Здесь болт тоже на месте, мы его зажимаем. И тест-драйв. Наш тест-драйв. Пока что ничего не стучит. Единственное, что руль у нас немного неровно, мы не попали. Ну, сейчас перекинем зуб 2 вправо-влево. Все, руль мы не угадали чуть-чуть. Сейчас мы открутим болт, снимем и провернем чуть-чуть. Против часовой стрелки. 3 зуба. Сняли с редуктора
карданчик. Руль у нас так стоял. Ставим его как нужно. Одевай, Андрюх. И одеваем карданчик назад. И закручиваем болт. И второй тест-драйв. После того, как перекинули карданчик, через тест-драйв, скажи, руль как? Ровно? Ровно. Стучит? Да нет, вроде пока места. Это распространенная проблема в тараканах, стук. Просто едешь и стучит, как железо по железу.